В целом, я вложился в эту тачку, машина стала на выходе, на красных номерах. Четверку, 430 на рестом уже моторе, 18-й год их паспорт, купе, очень хотел взять купе, целенаправленно я отыграл, купил там 3, 600, по-моему, если не ошибаюсь, ставочка на аукционе, очень за нее лояльно, тут ланжероны первично подают хорошие признаки, пара весьма вероятно целая, что тоже не может не радовать, Фара здесь с полным LED-адаптивным, это дорого-богато, Брус получил, и на ланжерон без складочки, без ничего, первично так неплохо, даже кассетная часть, возможно, целенькая, но неплохо резине дверка. Чуть-чуть подкоцали, надо аккуратно с ним быть, чтобы не погнуть, не поломать. Неплохо, первично очень доволен. Сама съезжает, поменяли пиропатрон на аккумуляторе и поехала. Дальше. Ну, да, так смешная картина. Вот это чудо едет своим ходом, перегоняется в соседние кооперативы на ресторации безопасности. Ну, потешно, потешно. Четверочку на реставрации подушек пришлось срезать ломовое, чтобы вытащить потолок. Штору американцы порезали. Понятно, можно будет отреставрировать или нет. Купе это специфика. Ничего не скажешь. Ну, что, первый тест-драйв на четверочке. Купешки. Ох, она, конечно, и ядреная, я вам скажу такая зажигалка вообще вот это все дело вот это выезжает женская очень брычка не знаю кто ее в запорожье в теории вообще купить может классная машина конечно эгоиста но то может себе позволить под две жопы автомобиль даже себя почувствовал моложе лет на 10 пуля такая все обтекаемое такое тут конечно ковшики ну прикольно прикольно на детейлинге скажем так ниже пояса буду я красить суппорта черный цвет хочу диски будут графитовые красивый такой темно-серый металлик такой у нас, как всегда, инвалид по классике. Ну что, хочу похвастаться выхлопом. Посмотрите, какая красота. Ну это же просто песня. Просто пушка. В обвесе вся будет. Жирнючая. Да, пушка. Акула именно. Акула такая. Четверка, конечно. Обалденно. Очень доволен. Машина будет именно лялечка. Обязательно сабелька спойлер. Эмочные зеркала. Пороги тоже накладки у нас эмочные. Ну все, полный М-лук обвес. Жир. Все будет интересно. Так, забираю четверку с покраски дисков. Получилось у нас вот так вот все. Такой красивый графит с металликом. Я переживал, что будет сливаться со светом машины. Ну, в принципе, у них свой оттенок. Они чуть темнее, более такие насыщенные. Зерно прям вообще. Накладки на пороге еще, на зеркала. Полный будет ММВС, полирок. Уже на выхлопе правильно. Четверка будет именно такая пацанячая, как говорят на сленге бмвистов. Ну, посмотрите, вообще мрамор темный. Красиво. Так, четверка доехала до химчистки. Сегодня посвящен день именно этому. Прекрасное наружное, конечно, состояние. Не на любой из этой машины. Все катались, уже ездили. Всем нравится такое состояние салона. Как говорится, выдали и похуже. Черная стрелька. Очень нравится это. Темное дерево лакированные вставочки. комплект оригинальных ковров бонусом. Такая подзамызганная, конечно, еще куча пластика. Надо все это понаходить, куда это защелкивать. Все здесь тоже надо будет поприводить в порядок. В целом, трагедии вообще нет. Еще посмотрим на результат. До и после. Вот такая горлоня после химчистки. Вылез такой дефектик. Небольшой. Нам надо будет что придумать, подкапать. Стандартная болезнь ручки. Все по феншую. Длиннёчая такая карта, все никак не привыкнут. Так, ребята, финальная обзор четверочки. Машина полностью готова. Сегодня я с ней, к сожалению, прощаюсь. Мне очень-очень не хочется это делать, потому что я из тех эстетов, которые любят глазами. А ее не любить невозможно. Просто посмотрите на ее внешний вид, на эту эстетику, на это сумасшествие. Автомобиль просто ну, так радует глаз, что, ну, я не знаю, катаюсь на Гранд Чироке, но совсем, понятно, другая машина, другая философия. И думал, что я уже повзрослел, но когда я сел в эту куколку, то сразу понял, что стоять невозможно. Машина реально безумно красивая касательно лота. Это у нас F32 на B-моторе. 2018 год чистый. Машина калифорнийская. Была куплена с выигрышной ставкой 3800 долларов. Машину я встретил в городе Львов в районе 9700 долларов. Соответственно, в Запорожье с эвакуатором встретил данную машину ровно в 10 тысяч долларов. Повреждения у нас были по передней левой части. Менялось переднее левое крыло, передняя левая фара. Это у нас менялось по оригиналу. Менялся также капот. Капот у нас Тайвань. И менялся передний бампер. Но ну, и вообще в целом весь обвес по кругу. Сюда залетел полный обвес m лук Так выглядит обвес m -Look. Дополнительно были поставлены эмочные зеркала из поля сабля на крышку багажника. Была произведена покраска дисков. Тоже долго сомневался, какой цвет их красить, но решил все-таки сделать их под цвет машины. Ну ничего, она не слилась. По-своему они ее выделяют. В принципе, касательно тюнинга все получилось. Фара оригинальная. Фары на F32 дорогие. 800 долларов я отдал. Еще и с ней получилась там головная боль. Менял я блоки розжига, потому что глазки отличались по оттенку. Та фара, которую я купил, слишком много видать, прошла в километра, соответственно, уже лепки были подвыгоревшие и они отличались это второй оригинальный факт Был произведен монтаж полный по кругу обвеса. Обвес на данную машину стал 1000 баксов, плюс покраска. Ну, соответственно, тоже 1000 долларов стала круг покраска по пластику, по всему. То есть 2000 долларов стоит нарядить в серию в среднем вымочный обвес. Я сделал дополнительно такой любительский спортивный выхлоп. Покажу вам сейчас эти красивые баночки. Выхлоп стал мне кратко 500 долларов. Машина рычит. Рычит приятно. Такой непозорный бас, не громкий, не раздражающий. Можно даже на дальняк с ней ехать. Но это все под образ, под стиль, который я сам придумал для этого автомобиля с учетом тюнинга. На машине был сделан полный комплекс деталей Антихром, покраска черный глянец элементов кузова. Здесь у нас была затяжка черной пленкой всех молдингов. Зеркала у нас также крашены черный глянец. Крашеные жабры. Еще раз покажу цвет дисков. Да, они графитовые, как и машина, но у них такое зерно. и выделяют, они отличаются. Еще раз говорю, что в принципе по тюнингу я очень доволен. Все получилось, естественно, черные ноздри. То есть такая машина получается монолитно черно-серая. Были стреляны подушки, шторка безопасности одна и подушка в роли. Все было восстановлено, приведено в полный порядок, ну как и требовалось ожидать от такой машины. Также была произведена круговая тонировка вместе с лобовым. Машина отполирована, машина под керамикой, машина на полном ТО, масла, фильтра, расходники. Все я менял, все делал, поубирал там все ошибки, заправки кондиционеров, развал схождения. Ну все, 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 все. Комплектация у нас средний чок, у нас есть слепые зоны, большой монитор, камера у нас нет, проекции нет, музыки нет тоже. Салон очень живой. По принципу у нас купе выглядит это так. Нажимаешь кнопочку, сиденье само отъезжает, пускает тебя. Потом ты дергаешь рычажок и залазишь туда. Соответственно, когда ты сел, нажал эту кнопку, сиденье поехало в обратную сторону. Состояние руля. Руль был покрашен. Консоль, торпеда. Естественно, черный потолок, люк. Ну, превосходно. Ничего не могу сказать. Здесь полный электропакет. Шилдик, 6 месяц 18 года. Ивен номер нет, кто хочет. Может проверить расчеты стоимость по данному лоту. 10 тысяч кузовной ремонт, малярка, тюнинг, диски, антихромы, полировки, керамики, тонировки, все, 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 их смотрят, их обслуживание. Пара да, у нас фулет здесь стоят, они адаптивные. В целом я вложился в эту тачку в 6 тысяч долларов на все эти плюшки, на весь этот ремонт, на все это движение. Машина стала на выходе, на красных номерах 16 тысяч баксов. Честно, ну я на нее смотрю и понимаю, что визуально она выглядит не на 16, а просто на 26. Это неимоверно бодрит, и радует. Я прекрасно понимаю, что проект можно считать полностью Сложившимся и удачным. Потому что за такие деньги на Б-моторе здесь, конечно, никак не купить подобный автомобиль. Пробег 90 тысяч километров, без стапеля, без тянутых лонжеронов, внутрь. Абсолютно прагматичный ремонт, довольно быстрый. Практически через месяц после прибытия в Запорожье машина начала уже передвигаться. И была практически готова и на завершающей стадии ремонта. Хочу показать работу выхлопа. Оцените. свои бабки вообще. О чем тут можно говорить, если вы по своей природе эгоисты, любите личное пространство. Это машина для вас. Покупайте купе, едьте на моря, отдыхайте, наслаждайтесь, возите, катайте жен, девушек, любовниц. И вам она принесет просто море удовольствие Наконец-то солнышко зашло. Такой обалденный внешний вид. Керамика дает свой оттенок. Машина наливается контрастом. Машина темнеет, имеет такой эффект как бы после дождя. Реально глаз не оторвать. До да, чего красивый автомобиль. Очень доволен. Честно, не было бы джипа. Оставил бы себе катался. Даже бы не думал, еще все это впереди. А нас стерва дарит такие эмоции. По ремонту все прагматично. Главное правильно выбрать машину, привезти. И вас обязательно будет ждать успех. И вот дела. Приходится прощаться и отпускать ее. Друзья, также не забывайте подписываться на наш YouTube канал. Все ссылки и контакты для звезд в описании под этим